Екатерина Юрьевна, вот уже 6-й год мы с вами являемся свидетелями процесса по делу ЮКОСа в отношении Михаила Ходорковского и Платона Лебедева. За это время в России, так случилось, были закрыты фонд «Открытая Россия», фонд «Открытое общество», фонд «Интерньюз». С чем вы связываете эту тенденцию? Вы знаете, это все сложнее, нежели просто закрыты. Потому что самый простой ответ на ваш совершенно справедливый вопрос, что это боязнь определенных консервативно-негативных сил, которые не особенно приветствуют ни западное влияние, ни контакты со всем миром, ну, чтобы вот Россия оставалась, говоря этими словами, такой вот самоценной, уникальной страной. С моей точки зрения, это все глупости. Это все глупости, но эти глупости, которые на самом деле очень живучи. Но есть история, которой я тоже была свидетельницей, и которая имеет уже прямое отношение к этим двум персонажам, о которых мы невольно говорим, когда говорим о фондах, о благотворительности в мире. Это история Ходорковского, это история ЮКОСа, и это история «Открытой России». Потому что я была участницей переговоров и Джорджа с Михаилом Борисовичем относительно того, вот как одно перельется в другое. Михаил Борисович, я думаю, из той же компании. И то, что он начал делать, вот когда он стал владельцем такого количества денег, это совершенно то, что делал Сорос, когда он стал мультимиллионером. Потому что его знаменитая фраза «миллионеры тратят деньги, мультимиллионеры делают историю» это совершенно приложимо к Михаилу Борисовичу Ходорковскому. И вот, собственно говоря, у них такой случился общественный договор. И действительно, «Открытая Россия» восприняла, я хотела сказать, переняла, это неправильно. Она, как говорят англичане, took over, то есть она взяла какие-то проекты, существенные проекты фонда Сороса, и действительно, как в зеркальном отображении, продолжала их делать. Когда мне говорили, ну вот, они делают то же самое, что делал фонд Сороса, ну, в смысле, вот как же так, а вот право первой ночи, я говорила, так это замечательно, что они это делают, это замечательно, что страна, где появились такие бизнесмены, готовы это делать. И я была всячески готова помогать «Открытой России» во всех замечательных их начинаниях, и в интернетах, и в региональных программах. Ну и, конечно, в том, что, наверное, этим он останется, Михаил Борисович, точно, в истории его отношением к этим созданным детским домам, которые сейчас находятся в таком труднейшем положении. И, конечно, стыдно за российских бизнесменов. Мне кажется, что просто чувство локтя, ну, конечно, страх. Но ты же помогаешь, в конце концов, не Ходорковскому. Ты помогаешь его делу. Если сравнить Михаила Борисовича и Джорджа Сороса, то они похожи в том, что вывели благотворительность на качественно новый уровень. То есть это мощнейшие инвестиции в социально ориентированные проекты, которые направлены на развитие гражданского общества. И вы абсолютно правы. Это проекты, которые все направлены. Они помогают, не унижая. Они помогают, пробуждая вот такую отчетливую гражданскую позицию. Они проекты гражданского общества. Другое дело, что у нас гражданское общество слабенькое, и на ножках оно стоит, таких все время колеблющихся. Вот у отца Александра Меня было такое правило. Вот когда в России хлынули эти огромные количества Библий, Новых Заветов, Евангелия от Луки, от Матфея и так далее, ну и мы все со страстью думали, что мы сейчас будем это там раздавать по разным там школам и так далее, и так далее, и так далее. И на что отец Александр сказал, вы знаете, этого делать не надо, их надо продавать. Я говорю, то есть как это продавать? Он говорит, понимаете, все, что раздается, это вообще вещь унизительная, и это плохая благотворительность.
тот, который не может купить, вы и так ему все равно отдадите. Надо вложить что-то свое. И хотели, чтобы Сорос ушел из России. И Михаил Борисович сидит с этим совершенно безумным процессом. Уже никто... Я уже не могу понять, кто там, в чем и как, и какие миллионы, кто там кому не заплатил. И не пытаюсь понять, честно вам скажу. И Александр Мень, конечно. Это были люди, и Сахаров, и Лихачев. Это вот, понимаете, были те люди, которые... Ну, вы знаете, очень страшное сравнение. Будучи посланными в такое время, потому что ни одного из них повторить невозможно. Ну, и вы понимаете, что я хочу избежать сравнения, когда я говорю посланными. Вот. Они были посланы в свое время, в это время, и они были в состоянии разбудить гражданскую совесть нации. Я думаю, что Михаила Борисовича арестовали, потому что он задумал огромный проект – переподготовку учителей истории. А это изменение менталитета. Это все тот же, они все братья. Они братья. Отец Александр Мень занимался исключительно тем, что он готовил эту несчастную советскую интеллигенщину к тому, чтобы быть готовым к тому, что вот тогда, в тот период называлось перестройкой. Сорос занимался тем, что он разрушал коммунистическую, социалистическую систему, и очень преуспел в этом, надо сказать. Михаил Борисович пришел на это поле, в этот виноградник, когда уже что-то было посеяно, и он очень многое мог бы сделать. Возлагаю все свои надежды на делание. Вот столько, сколько отпущено сил и возможностей, и пространства. Вот делай каждый день. И Михаил Борисович это прекрасно понимал, когда он начинал эти библиотечные проекты. Это ведь пространство, где очень много может достичь, потому что, понимаете, оно действительно, оно же в миниатюре открытое общество. Туда приходят все. Туда может прийти любой человек, наркозависимый ребенок, я там, не знаю, проститутка. Там никто на них клейма, если это нормальная структура, не ставит. Мне однажды приснился отец Александр, он редко мне снится. Вот, я знала, что он уже, конечно, в мире ином, у него были совершенно синие губы, он был в каком-то вот этом замечательном белом облачении, а мне нужен от него был текст, комментарий к Библии. А он вроде то ли его не кончал, то ли... В общем, я ему в этом сон, как у Бергмана. И я ему говорю: отец, мне нужен текст, вы понимаете, мы опаздываем со сроками. И мы пошли в какую-то комнату. До сих пор, помню, давно было, что это за квартира, как были расположены полки. Он такой решительно наклонился, с нижней полки достал издание, брюссельское издание Библии, которое написано его комментарий. Вот просто никогда не был подписан в те годы. И говорит: ну вот же, Катя, печатайте. Я говорю: минуточку, это он не закончен. Он сказал: делайте.